Всем привет! Заказал тут все посылочки, там пришли, ценили это 15 центов. Это у нас линейный кабель. Вот она пришла довольно-таки быстро, 2 недели. Ну, где-то, наверное, еще на почте там зависло. Это у нас браслет. Пришли вместе, 13 центов оценили. И браслет Xiaomi, настоящий типа. Вот. Но если о предыстории, то гулял по лесу, нашел браслет, ну, капсулу эту. Поскольку самого браслета не было, ну, кто-то выронил, приколхозил такой себе, как это назвать, кулон, да, там в программе приложение можно поставить кулон. Вот такой вот, такая капсула, вот написано Mi. Вот. Это первая модель. Вот. Стоит он где-то $13. Так. Ну давайте сначала откроем браслет, да. Да, так у нас и написано браслет. Заказывал я черненький. Может еще что-то там. Это первая попытка заказать с Алиэкспресса. Вот, пришел черненький. Такой вот браслетик. Мягенький, качественный. Такой матовый. Вот. Ну, попробуем вставить туда нашу капсулу. Думаю, конечно, почищу. Вот такая вот приблуда. То есть он без кнопок, управлять все через приложение. Тут видно, да, 3 датчика. Пульс он не считает, это уже новые модели они считают. Этот не считает. Ну, вот такая тут есть застежка. Вот. Теперь у меня есть браслет, можно носить на руке. Так, идем дальше. Здесь у нас линейный кабель, как написано, да? Ценили 15 центов. Вот. Это зарядка к нему. Вот. Вот его имя. Вот. Кабель на момент покупки стоил 88 центов. Сам браслет стоил что-то 63 цента. Ссылочки в описании будут. Пока простецкая USB. Так, сейчас. Есть у меня вот такой вот китайский пауэрбанк на 100 тысяч миллиампер часов, типа 10 тысяч там по-русски. Давайте проверим, будет ли это все работать и подходить. Вставляем.
подошло. 1 ампер пока воткнем. Включаем. О, зарядка работает. Что ж, на этом, я думаю, все. Такие вот. Рекомендую. Если кому нужно. Спасибо. Ставьте лайки.